Ля-ля-ля-ля-ля. Друзья, всем приветики! Мы поставили нашу елочку. Елочку. У меня такая длинная гирлянда, которую я не могу вообще собрать. Прям мотаю, мотаю. Хоть бы, говорю, кто-то пришел помочь. Дети что-то не горят желанием наряжать елочку. А мы с вами сейчас ее будем украшать. Украшать. Так. Убрать это все надо вначале. Так, наш Дедушка Мороз. Мы его поставим в сторонку. Мы его поставим. Наш прекрасный скакун. Так, тоже в стороночку. И начинаем. Начала уматывать нашу елочку гирляндой. У меня гирлянда, девчонки, 18 метров. А елочка очень маленькая. Начала мотать сверху. Вначале начала снизу. Потом думаю, нет, надо начать сверху. И мотаем. Умотаем всю нашу елочку. Умотаем. Как? Я сегодня купила гирлянды. 2 гирлянды купила. Одну 18 метров, другую 23 метра. 23 метра. Как я с этим справлюсь? Как? Это вообще, это просто кошмар какой-то. Вот так. Вот так вот я и буду справляться. Потихонечку. Муж где-то уехал за краской. Мне надо заняться покраской здесь, чтобы украсить это место. Сделать все красиво. Купила нового Деда Морозика. Купила оленя. Красивого оленя. Так. Набрала игрушек. Девчонки, у меня были игрушки где-то старые. Старые, добрые, хорошие игрушки. Но они у меня в том доме. Надо будет сейчас вот немножко подделаю. Пойду туда, посмотрю, поищу игрушки, конечно. Игрушек, я думаю, в принципе, елка небольшая. У меня достаточно. Достаточно будет. Так. Так, ну вообще вот так вот мы будем уматывать нашу елочку. Уматывать. Так. И украшать шариками. Большими. Средними, можно сказать. Это небольшие такие, средненькие. Такими вот поменьше. Шарики вот такие вот. У меня все новые игрушки. Так, вот такие вот игрушечки. Такие вот красивые. Девчонки, кто смотрит на канале Простая Жизнь, те уже видели. Там у меня очень много покупок. Так, вот такие вот из фикс-прайсика. Красивые. Так, и еще вот такой вот наборчик. Такой наборчик. И вот такие вот бусины. Бусины. Будем украшать. Хорошо, что мы сегодня, девчонки, подзакупились. Мы немножко купили подарков. Купили игрушки. Прикупили. И что мы еще купили? Немножко посудки я взяла. Немножко я взяла посудки. В фикс-прайсе. Муж говорит, столько народу везде. Люди торопятся. Ну что, заранее, потому что когда будет число 25, 28, тогда будет кошмар. Просто будет кошмар. Кто не успел, будет еще, как говорится, подкупать кое-что. Да, дорогой? Да все успеют. Ну, успеют, но просто цены вырастут. Считай, ближе к Новому году цена вырастет намного. Потому что ты прекрасно знаешь, вспомни, огурцы, вообще овощи, зелень, все это вообще там такая цена неимоверная. Так, куда бы? Здесь. Огурцы, а что, вон яйцо. Сколько, кстати? Что, курицы меньше нести стали, что ли? Что, подорожало? Ну да.
68, 70 с чем-то яйцо. В смысле? Ну да. Какие Ну цены? нет, ну в красно-белом я еще успел по 57 взять. Самое дешевое яйцо в красно-белом. 57 рублей. Когда Оля по 30 с чем-то, я вот его брал недавно. Так, ну что, подвешиваем еще шариков. Какая красота. Еще раз повторюсь, девчонки, это из фикс прайса. Цену только не помню. Цена мной забыта. Мной забыта цена. Так. Шарики, шарики. Так, где-то дети должны были старые игрушки принести. Нашли, нет. Ну, мне, в принципе, новых хватит. Сейчас я эти шарики все повешаем. У нас много мелких игрушек. Елка какая-то, что ли. Вроде как пушистенькая. Маленькая. Так, звездочку видно? Звездочка, звездочка. У меня была раньше старая звезда. Старая. И она, кстати, где-то даже существует. Она в розетку включалась. Девчонки, ранешная еще. Старинная, старинная. Этой звезде было лет так 40 с лишним уже. Надо посмотреть, кстати, где она у меня сохранилась, нет. Так, что сейчас? Навешаем. Мы как будем Новый год отмечать? Поставь его В каком под доме? В елочку. этом, если здесь все вот так. Да. Гостей мы не сможем привезти. Куда-нибудь ставь туда вот, смотри, вот сюда вот под елочку ставь. Я понял, куда ставить. Ставь. Ну, я боюсь. Что-то ты сейчас заорешь на меня. Аккуратненько туда раздвинь это. Ставь. Давай, нет. Так, куда мне его поставить? А что ты делаешь-то? Так, вот сюда. Ну, ты его раздвинь, веточки-то. Оп. И Раздвинь. дедулька, вот он. Веточки раздвинь. Ух ты. Это вот. Держи. Ну-ка. Держу. Ничего себе, Лень. Круто. Красиво он горит, кстати. Смотри, видел? Хотя, держи. Куда? А куда? Вот куда? Все тесно. Все теснота. Какая теснота? О, не знаешь, куда вешать эти игрушки, даже елочки такие, елочки, говорю, иголочки, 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 девчонки хрупкие. Запихала еле-еле этого оленя. Вообще, куда что вешать? Куда вешать, куда вешать? Даня весь стеснялся. А, ты тут камеру включила, да, ну, немножко кого-то помог мне, чуть-чуть, чуток. И все. Вообще, я говорю, вы как эти. Что вы этой камеры боитесь? Ой, кто вас увидит? Старые девчонки, игрушки, остатки.
Тут немножко у меня старых. Нашли все-таки они свечки. А у этой нету. Еще ранешные игрушки были. Это вот типа под совдеп игрушки когда-то покупала. Написано было совдеповские. А в Свердловске когда-то брала в Екатеринбурге. Давным-давно. Давным-давно. Так что, ну что, куда еще вас повешать, мои свечечки? Такс. Ну и так далее. Такая елочка у нас получается. Вот такая елочка у нас получилась. Так, наш олень. Ну, он пока здесь стоит в сторонке, потому что пока еще все не до конца. Здесь нужно навести порядок, украсить, ну и сделать камин. Нашего оленя поставить на камин. И будет, девчонки, супер. Я надеюсь на это. Так что такая вот у нас прелесть. Кругом одни гирлянды. Так, на окошечке тоже у меня сеточка. Здесь муж подвешивает на саморезик вверх, чтобы не мешало, чтобы Матвейка у нас тут не дотянулся. Он везде полезет. Он, парень, везде полезет. Он везде полезет. Так, ну что? Как тебе, муж? Красиво. А что это? У нас на окошечке-то что-то не перемигиваться? Как не перемигивать? Аккуратнее, не надо шторы дергать, не надо подходить к шторам. А видно, наверху есть кнопочка. Кнопочкой? Нет. Ну. Кто это у нас пришел? Матвеечка пришел. Да? На елочку смотрит. Матвеечка еще елочки не видывал. Красивая елочка. Красивые шарики. Мы сейчас с тобой костюмчик померяем. Давай носочки оденем. У нас что-то носочки здесь одни единственные и почему-то разные. Да, сын? Что такое? Почему у нас тут носочков не оказалось? Красиво, да? Ой, как красиво. Сейчас там игрушечка тебя ждет. Тебе игрушечку купили. Давай оденемся. Оденем давай костюмчик. Давай вот такой вот красивый оденем. Теплый. Да? Тепленький. Давай еще тепленькие носочки оденем. Такие вот. Елочка горит у нас. Такая у нас елочка. Давай скорее. А так. Будет у нас тепло. Матвеечки. Да, надо уже хочется. Дать. Вот так вот. Надо дать, ага. Давай одеваем костюмчик. Чтобы нам тепло было. Мамка все еще белит. Белит. Возле печки. Тут вот начала побелкой заниматься. Елочку мы поднарядили маленечко. Ну еще не все, еще не до конца. Да? Ну-ка давай скорей. Любой скорей толкай ручку. Вот так. Вот молодец. Еще немножко. Вот, молодец. Давай к маме садись пока. Хоп. Ой, ты как тигреночек. Толкай ручечку давай. Давай, молодец. Вот так. Вот, хороший мальчик. Давай скорей. Вот так. И вот так вот мы застегнем. Где замочек-то? Подожди. Да. О, а что-то у нас замочек-то расходится. Что такое? Ну-ка, подожди, сына. А что такое, Саша? Почему замок расходится? Интересно. Интересный костюм. Ну, что-то тут... Мы не проверяли его. Я не проверяла замки-то. Ну, Ага. вот видишь. Ну-ка, подожди. Ну, нет. Прямо здесь. Вроде застегнула. Мгм. Застегиваю. Может, что-то не так. Сейчас. На елке смотри. Ну, ему интересно, он первый раз в Конечно, жизни красиво, елку видит. красиво. Первая елка Матвейкина. Ты ему ноги удлинил, ничего себе. Вот такой вот костюмчик. Ну, я удлинила, чтобы его видно было маленько. Ты кто у нас такой? Мальчишка? О, скажи приветики. Приветики всем.
Приветики, скажи всем, приветики. Красивый мальчик, да? Красивый. Костюмчик. Вот такой костюмчик тепленький, да? Смотри, какая у тебя тут кукла тебя ждет. Под елочкой тебя ждет. Ой, вот такая куколка. Надо? Надо тебе вот такую куколку? Там надо. Там много интересного, да? Ой, мигает елочка. На скорей такого пупсика. Да, такого пупсика. Пупсик. Ты мой пупсик? Давай будем садиться. Смотри-ка, ему нравится мягко. Ну что, как тебе пупсик, сына? Матвеечка? Елочку надо? Красиво горит елочка, да? Красивая елочка. Играй давай куколкой. Куколка играй. Ой, какая куколка. Вот такая. Пупсик. Пупсик. Матвеечка. Да? Матвейка учит? Да? Как звуки произносит? Как гусочка как разговаривает? Га-га-га-га-га. Гусочка, га-га-га. Сына. Давай рассказывай. Рассказывай мамке, сынок. Папка у нас занялся камином. Собачка? Как собачка? Гав, гав, гав. Собачка разговаривает как? Гав, гав, гав. Это кто у нас? Кто это? Это гусочка. Гусь. Гусь как говорит? Га-га-га. Все, надоело, да? Надоела книжечка. Вот так вот. Что? Не надо ее развязывать. Нет. Нет, сыночка. Мы ее будем с тобой смотреть. Собачка. Собачка. Гав-гав-гав. Вот так вот мы играем. Да? Устал парень. Мама заколебала. Ко-ко-ко, га-га-га, гав-гав-гав, му-му-му. Да, мама устал от мамы. Как собачка тявкает? Гав-гав-гав. Сынонька, сынулька. Собачка? Гав-гав-гав. Гав-гав-гав. Папа идет. Все, будем смотреть, что папа делает. Папа еще ничего не делает. Пока наш папка делами занимается, делает нам камин, изготавливает. Мамка жарит оладушки, варит кокошки. Вареные кокошки будут у нас. Захотела вареное яйцо. Сварила уже кашу, девчонки, на ужин. Оладушки, наши оладушки. Замесила маленько. Пока, говорю, печка топится, напекем оладушек. Отец нам стараться камин сделать. Ты что балуешься, ходишь? Что ты ходишь, балуешься? Мальчишка. Мы уже поужинали. Матвейка покушал кокошка вареная. Кашки немножко покушал. Ты скажи, накушался? Искупался. Папка нам все еще делает камин. А мы тут опять мекаем, мукаем. Как козочка. Мекает. Как мы спать ложимся? Как мы с тобой спать ложимся? Спать как мы ложимся? Нет, спать ложимся как? Сына. Бай-бай, как мы ложимся спать? Молодец. Спаточки надо. Да? Спаточки надо ложиться. Матвейка будет баиньки? Будет баиньки, мы сладкие. У нас что-то щечки немножко скраснели. Что такого ты скушал? Вроде ничего такого мама не дает. Ой-ой-ой-ой-ой, пушистик мой.
Пушистик. Будем баиньки? Да, баиньки. Сына. Куда ты побежал, сынок? Обои. Он обои, парень, таскал. Обои для камина. Да, будем блин, заговорилась. Сына, будем камин обклеивать. Сейчас папа принесет, доделает. И мы будем клеить. Ух ты, ух ты. Скоро будет наш камин готов. Скоро, да. Папка закрепляет наш камин, чтобы он не вывалился. Муляж наш муляжный камин. Ну, папа прикручивает уже. Сейчас скоро обои будем клеить, да? Девчонки, я уже начинаю клеить. У меня вот такие вот обойчики. Сейчас мы будем вырезать все по размеру и обклеивать наш камин. Я, кстати, думала, его можно заштукатурить. Ну, я, конечно же, не буду время тратить. Я потому что хочу уже скорее все это украсить. Украсить. У меня клей оставался, я сегодня там в кухне обои клеила. Так что все замечательно, все отлично. Мы уже употели. Внизу немножко на степлер прихватываем. Ну, носочки вешаем. Угу. Это у нас типа огонь в печи. Девчонки, прикручиваем уже нашу ветку. Немножко осталось. Сейчас игрушки буду вешать. Так, девчонки, у меня оставались игрушки. То у меня игрушки, не помню откуда. А, подожди, Сашка, это из Фикс-прайса эти у нас игрушки. Ну, сейчас мы наши игрушечки. Да, Медведечка? Сейчас мама игрушечки будет вешать сюда. Будет у нас красота! Ну что вы, мои хорошие. О, наконец-то мы закончили с этим уголком. Уголок оформили, можно сказать. И вот такая у нас красота получилась. И не надо мою елку обсирать. Тут у нас даже стульчик. Я сижу на стульчике, девчонки. Присела, чтобы попрощаться с вами. Фу, что-то мы подустали за день. Сегодня у нас 16 декабря. Вчера начали, сегодня закончили. Ну, довольно. Лишь бы камин у нас, как говорится. Ну, постоит, посмотрим. Посмотрим, как говорится, на будущий год. На будущий год, нынче так. А на будущий год все по-другому. Легко и просто все, девчонки. Ну, конечно, хлопотно, по времени затратно. Ну, а елочка, что, мне уже кто-то написал на ТикТоке. Не елочка, а веник. Так что вот так вот. Так что, девчонки, большое видео, наверное, получится. Всем я скажу всего доброго, всего хорошего. Пишите свои комментарии. Так что всем спокойной ночи, всем добра, счастья, удачи. Пока-пока. Заходите на канал. Второй мой канал. Простая жизнь. Ольга Зауралья.